Сегодня музею-заповеднику Казанский Кремль исполняется 25 лет. К юбилею приурочен целый ряд мероприятий, о которых расскажет сотрудник музея Аделина Мартьянова. Доброе утро. Доброе утро. 25 лет. Юбилей. Мы вас поздравляем, конечно же, да. Ну и этот солидный возраст уже, какие-то основные вехи. Вспомните, пожалуйста, про них. Ну, во-первых, именно 22 января, ровно 25 лет назад, по указу первого президента Республики Татарстан Минтимира Шариповича Шаймиева был основан музей-заповедник Казанский Кремль, именно как структура, организация. За эти 25 лет действительно очень многое произошло. Казанский Кремль кардинально изменился сам. То есть, если изначально в советское время это был административный центр республики, сейчас это один из самых больших музейных комплексов, плюс главный туристический объект, который интересен не только российским, но и туристам из различных регионов мира. Также в 1995 году по указу, опять же, первого президента Республики Татарстан был издан указ о воссоздании мечети Кул-Шариф и реставрации Благовещенского собора. И к тысячелетию города в 2005 году мечеть и собор были открыты. Также в ходе археологических раскопок было выявлено на территории Кремля, что Казани действительно 1000 лет, и плюс благодаря этим же археологическим исследованиям это способствовало внесению Казанского Кремля в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Это произошло 30 ноября 2000 года. В 2005 году также на территории Кремля открылся первый музей, а именно это было представительство Государственного Эрмитажа, Центр Эрмитаж Казань. Это был первый музей в структуре музея-заповедника. На сегодняшний день их 7. Это музей исламской культуры, выставочный зал «Манеж», музей естественной истории Татарстана, Центр Эрмитаж Казань, музей истории Благовещенского собора и музей истории государственности, и музей Пушечного двора. Вот. И сегодня, в 25-летие музея-заповедника, в каждом из музеев будет представлена бесплатная программа, а также вход во все музеи будет также абсолютно бесплатным. Какой подарок вы делаете? Не вам делать, а вы делаете. Какие-то есть сегодня самые интересные мероприятия, да, вот что можно посоветовать? В каждом музее очень много мероприятий, да, опять же, бесплатные экскурсии, выставки, то есть это можно будет абсолютно свободно всем посетить, но из таких самых интересных моментов это, наверное, будут спектакли, которые будут проходить в Музее истории государственности и в Музее истории Благовещенского собора. Прям полноценные спектакли? Да, конечно. Можете раскрыть тайну, что это будут за спектакли? Историческое, может быть, что-нибудь? В Музее истории государственности будет спектакль, такой музыкально-поэтический спектакль-перформанс «Яңа Дулкан», организованный совместно с театром Галяскара Камала. В Музее истории Благовещенского собора будет спектакль-концерт «Не святые святые». Вот. Подробнее можно будет узнать уже в самом музее, соответственно. Так, еще что-то мы забыли сказать про какие-то мероприятия? Вот для гостей, может быть, того, города, что экскурсии будут в музеях, также и на территории будут экскурсии, то есть в 10:00 уже стартуют все праздничные мероприятия, именно в 10:00 начнется тематическая экскурсия «Детективная история», также она пройдет в 12:00 и вечером... Это квест какой-то будет? Своего рода, да. А в 17:30 пройдет уже вечерняя экскурсия по Казанскому Кремлю. Помимо экскурсий также будут музыкальные программы, например, в выставочном зале «Манеж» в 13:00 пройдет концерт совместно с Республиканским центром развития традиционной культуры. В 13:00 в музее Пушечного двора пройдет концерт под управлением Росгвардии под управлением майора Вадима Кровчука. Это подарок такой от наших партнеров, которые являются постоянными участниками фестиваля «Фанфары Казани». Еще один подарок от партнеров – это выступление молодежного оркестра «Сфазанда», который пройдет в выставочном зале «Манеж» в 17:00. До скольки можно будет еще попасть на мероприятие? Вот последний спектакль, последнее мероприятие начинается в 18:00. 18:00, да. Это мы сейчас для тех, кто с работы освобождается, еще успеете. Вот опять же в 17:30 и 18:00 начнутся последние мероприятия, и я думаю, спокойно можно на них успеть. Отлично. Мы вас поздравляем еще раз с юбилеем. День рождения с размахом, скажем так. Да, с размахом. С полной программой можно ознакомиться на сайте и в социальных сетях Казанского Кремля. Да, поэтому сегодня, если у вас есть свободный час, 2 часа, добро пожаловать. Уже через 1,5 часа, собственно, начнется первое мероприятие.